Ой, вы здесь? Ну, в общем-то, да. Я обещал в прошлом видосе, что сниму видос. Я его снял, но сейчас где-то 12 часов. Вот это вот пятно белое. О, тут что, бабочка, что ли, летает? Не, я не знаю, что это. Вот это вот пятно, это солнце. Чтобы вы понимали. Но вообще тут очень красиво. Не обращайте внимания на тот грузовик. Записывайте номер. Вот. Да. Тут просто красота. Сейчас я вам... Ну, это завод, это не обращайте внимания. Сейчас я вам вернусь, когда дойду вон туда. Там я поснимаю поле. Там тоже очень красиво. Ну вот и поле. Красота. Правда, пока я сюда дошел, погода стала немножечко тускленькой. Чё я сразу не додумался снимать вот так? Также больший захват. Красота, не правда ли? Ну, мне кажется, это один из моих самых нормальных видосов. Даже не один, а единственный пока что мой нормальный видос. И других у меня таких красивых и нормальных нету. Ну, в общем-то, я думаю, уже можно заканчивать. Тут, как вы, наверное, слышите, поют птички. Вон они на дереве сидят. Я снимала жизнь животных, но тут видос получился такой, как прикол. А вот здесь вот жизнь птичек. Но уже не прикол, а реально жизнь птичек. Извиняюсь за сторонние звуки машин. Тут просто они ездят. Как вы можете заметить, присутствует дорога. И, ну вот, в общем, вот это и там еще. Вот. Ну, на такой прекрасной ноте, я думаю, я буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр и всем пока. Кстати, видео длится 2 минуты. Вот, запись. В общем, всем пока.